вышел на море. Здесь вот так все под размером. И вот такие огромные волны. Волны, блин, первый раз такие вижу. Вот такие вот. Купаться вообще не вариант, если на серфинге. Самое то. Мы как-то вот, когда волн не было, вот здесь вот загорали, а сейчас все смыло и стало плоским. А когда маленькие волны, он наоборот этой ступенькой на это летает.